Здравствуйте, дорогие выпускники! Привет всем! Мы сейчас находимся в ваших родных стенах вашей родной школы. И нам очень интересно узнать о вас некоторые факт. Нам очень интересно познакомиться с вами. Представьтесь, пожалуйста. Ева. Надо подумать. Хорошо. Барбара. Фараон. Ахиллес. Санта. Милания. Бараска! Палашка. Марфа. Герчитай. Терхио. Хуанита. Какой праздник вы будете отмечать 30 мая в ресторане «Парадис»? Сейчас. Как Рождество будет? Мэри Крисмас. Да, Мэри Крисмас. Угу. Я не знаю. Да, Крисмас. Пати на хате. Пати на хате. Хэллоуин. Закончим. Крисмас, Рождество, Крисмас. Да, мое день рождения и новый год. А и день независимости Украины. День Святого Валентина, да. может. Рождество. День независимости США. это нет. День Святого Патрика. Ты окончил школу. Кем ты себя ощущаешь сегодня? Наверное, директором. Директором. Кем же Президентом. Президентом. И нет. Нет. М -м спонсором, может, каким-то. А -а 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 -а. Русалочка. Золушка. Мачуха. Данила Соколенко. Хорошо. Идем дальше. Что нужно сделать, чтобы учиться в школе? Охотиться. Я бы раз разжгла костер огромный и звала людей на помощь. Ну, я бы словил рыбы и построил ночлег. Нашел бы девушку-абергеншу. Чтобы готовила мне кушать? Ела бы кокосы, бананы. Ну и манеры, манеры. Пропустим. Не нарушать правил там, да, красиво себя вести, там, чтобы не было никаких подозрений. Дом построить. Просто танцевать. Не подавать виду, что ты ненормальный. Первое дело на это еду и укрытие. Все остальное уже дело наживное. Читать. Читать книжки, да. Опишите, пожалуйста, вашего классного руководителя. Она очень э, статная женщина, красивая. Многие бы хотели быть как она, потому что она всего добилась э, сама. Она делает хорошие вещи, красивая, успешная. Такая милашечка. А, ну веселая наверное. С, э, с большой душой. Женщина с большой душой, с открытыми возможностями. Не стареющая какая. Да нервозно, э, пробивна. Просто ревизор. О, да, принципиально и придирчивая, очень придирчивая. Да. Какие вы будете сдавать предметы на ЗНО? Этикет. Ну, и право, наверное. Ну, там, дефиле, там, приседание. <клес> По-моему, вам всего достаточно. Да. Стиль. Стиль наш? Макияж, да, Майки, май, да мейк, э, но, прически, май, маникюр, маникюр. Не, уроки, да, уроки, э. Ро, роспись по телу тоже, Мехинди. да. Мехинди. Хорошо. Украинский язык, наверное, да? Да. Украинский язык, чтобы быть грамотной, да, чтобы быть грамотной. Через козла прыгать надо, сто <свят> процентов. Что вы сказали или сделали после сдачи экзамена, выйдя из школы? На лабутенах, на и восхитительных штанах. -нах. Ряд вы приготовили для выпускного. Белое платьишко пышное, корона, красивая прическа, локоны, носки, яркая прическа, кожаные штаны, тапочки и борцовское трико. Ушки, ушки, штаны с подкатами, кроссовки, изи, которые все носят. Уши, лапы и хвост. Вот мои документы. Какой подарок вам бы хотелось получить на выпускной? Очки, как у Гарри Поттера, книги с заклинаниями, волшебная палочка, камни всякие волшебные. Стопка Баба Ягир самолет. По Посох. Золотое яблоко. Волшебные мешочки. Там па палочки, да. Классная видимка. гривен 20 Новый кроссовый мотоцикл и новый бус Мерседес. Машина, дом, мотоцикл. Чем порядочный ученик занимается после уроков? Спит. О -о -о, Старый Не знаю. От отбирает, отбирает деньги у всех. Семки. Да, там. семки так постоянно примет. Пуск. Отжимает все у слабеньких, как этот парень. <свят> <свят> Отдыхают уже. Ну, И купается в своем золоте, Эй. отдыхает. Пьет ром. Книжки читает. Хорошо проводит время. Что бы вам хотелось увидеть на столах во время банкета? Мороженое. Сейчас, дайте подумать. масло. Масло. Перловку. Манка с комочками. Это я вообще-то хотела сказать. Редиска. Молодец. Суп. Гороховый суп. Гарбузовую кашу. Дроп 16, каша, перловка.